Всем привет, мы жарим сосисочки. Первую порцию съели. Пацаны, скажите привет. Привет, очень вкусно. Салам. Здорово. Мы, короче, делаем сосисочки на вот таком вот огне. Они очень вкусные. В моем приготовлении были. Ну, в основном в моем приготовлении. А у меня? Сейчас. Сейчас, короче, будем это делать. Давай. Что? Такая вот сосиска. Сейчас прицепим ее на палку. Ой, а что у меня губы синие? Это от угля забей. Так, вот мы... Не, Петь, надо, чтобы оно прям хорошо... А ну-ка, кто-нибудь сгоняйте. Вон, там палки, там еще доски есть. Короче, вот мы жарим сосисочки. Сейчас еще раз горит. Вот мы уже жарим. Мы тут сделали, так сказать, гриль. Да, гриль. Вот такая вот гриль. Смотри на эту сосиску, просто она вся уже сгоревшая. Негр. Это моя. Илюха. Сейчас будем... О, Матвей, у нас такой же бренд. У нас такой же бренд воды, черноголовка. Ой, мне кажется, уже... Нет, твоя вообще еще не готова, 0 просто. Так, мы уже тут, я сейчас... Чисто моя сосиска. Чисто Петина сосиска. Чисто Матвея сосиска. Она еще не такая. А я сожрал половину. Надо было, Илюх, еще поджарить. Да, блин. Она Мимо. По сути, она там внутри, она не сырая. Ага, сырая. Меня она просто уже пропиталась из-за того, что она потрескалась. Да, Ну да. это плюс, что она у тебя там уже внутри прожарена. А там Смурик лежит, кайфует, отдыхает. Смурику нравится запах шашлыков, так сказать. Желтый кот. Так, как там я ж ее еще оставил. А, так у меня она прямо внутри уже начинает печься. А еще у меня палка еще сильнее подпалилась. Она у меня, когда я доставала, она горела. Так, сейчас. Да у меня реально уже готовая вся. Да у меня тоже не кажется. Так. Медиум well уже еще пожарить. Так это еще соль. Я медиум well. Вы видели мою сосисочку? Она у тебя вообще уже жареная просто. Если... Илюх, посмотри еще. А у нас есть тут соль, не знаю. Соли нету, соли. Негры. Да, мне уже все. Сосиски негры. А куда мне ложить? Так, сейчас. Так, палку куда ложить? Я пробую, как я приготовил свою сосиску. Горячая. Потому что она горячая. У меня палка только что дымилась. Горячая. Я уронил палку. У меня угольки на этом. Она пахнет хот-догом. Она пахнет хот-догом. Что? Так ты ее сжег уже почти. Она пахнет у меня хот-догом. Она хот-догом пахнет. Да. Она хот-догом пахнет. Дай. Все, давайте уже хавать. Она Давай. хот-догом О, реально. пахнет. Она у меня слишком горячая, чтобы я ее ел. Нормально. Я горячая еще. Ну, нормально. А вот это Ау. У меня скулы сходят. Не, у меня слюнки текут. Я себя обслюнявил. Ничего, бывает. тебе надо покупать слюнявчик. Бля. Гляньте, как она. А у меня палка горит. Смотри на меня. У меня тоже она какая-то уже еще слишком горячая. Ну, уже я в медиум был. У меня медиум well. А у меня медиум просто был. У меня обычная жареная сосиска. У меня тоже. Слюночка такая вкусная. Ага. А ты с пленкой жарил? Не с пленки, а типа Корочка. Да, корочка, она вкусненькая. У меня тоже. Это просто имба. Может, с морфику поделимся? Только надо оставить ее, чтобы она была не горячая. А то он сейчас возьмет такой. Как горячая картошечка. Можно сорвать. Нет. А кусочки ему дадим. Ну, давайте все с уважением с морфиком. Смурика. Смурик. Конечно, не хотелось бы, но что поделать. Ну, поделимся с ним. Ну да. Все, вот этот кусочек я дам смурфик. Запросите его смурфиком называем, это просто удобно. Смурик уже облизывается. Ладно, я ему даю, оно уже, блядь, теплое. Оно у тебя не горячее? Ну, проверь. Не. Так,
Уникальные кадры, как человек кормит кота. С черной рукой. Будешь? Наверное, Смурику не нравится запах говна. Он мне на руке. просто палец облизывает. Ну, держи, это мясо. Он просто мне облизывает руку. Ты сейчас я угадал, ты сейчас оближешь и не будешь это есть? Он меня облизывает. Просто, да, лижет. О, все, кайф. Хавает. Ага. Ты доволен? Да, кота покормил. Я делаю самодельную гранату. Он реально хавает, он топчет. Ничего. Давай, подуй в рот. Я тебе еще когда подум. А что, будем жарить? Кого? Нету. Их уже нету. А, да? Мы съели. И мама обжоры. Каждый по 2 сосиски съел. Ну да. А я думал у нас... я думал у нас типа у каждого по 3 будет. Так, сейчас. Смурик. Смуря, будешь... А, не, Смурик не съел твою сосиску. А что он здесь сделал? Он ее полизал, покромсал и все. То есть мы можем... Видно, конечно, что твоя сосиска. Как ты думаешь, у меня чистые руки? Очень чистая. Я самый ядный. Лия, дай вон того пилигрима. Какого? Пилигрима, вон тот. Вот ту бутылку, которую ты... А зачем тебе? Руки помыть. Так в ней нету воды. Нет, ты что врешь? В ней вода есть. Ну, не покусал немного. Говорю же, покусал, покромсал. Так. У меня тоже. У всех у нас черные губы, ну ладно. Тут куски от этого. Ай! Честно, у меня Давай тогда ее разорвем. Поделим. А можно тоже выкинуть? Да. А ну как-то... Руки мои, руки! Блин, я почти попробую сейчас помыться. Смотри, поснимай меня. Блин, я не могу, я сейчас буду... У тебя тоже неграфильные руки. Не графильные, они у меня не негрные. А вот лицо негрное. Так, Там вообще нету. я вытер руки так. Приехался уже О, нет, для тебя еще осталось. О, Петь, давай поделим напополам. Давай, сейчас. да, Давай. это все уже последнее. Блядь. А как мы поделим? Не знаю. Давайте Поснимай меня, я поделюсь. Вот Вот так, подержи камеру. Так, сейчас. У меня она уже немного занегренная. Так, сейчас. Оторви, да. О, да. Так, снимай еще меня. Так, сейчас. Нафиг ты рот протираешь? Потому что он у меня черный, как у негра. У тебя зубы негрные. Где? У тебя тоже, что ты смеешься? А у меня? Нет, у Люки нет. Ты просто берем вот так, как щетку убираешь. Нет, у меня из одного зуба кровь пошла. Потому что я не чищу зубы. У тебя вот тут это. А кто чистит зубы? Ну, как тебе сказать? Матвей даже движением показывает, да? А как? Ты типа, да? Я нет. Да кто мою бананку скидывает? А, я не понял, кто мою бананку скидывает? Ай, блин, нога болит. Я ногой. Ай. Это чисто? Нет, у тебя негр застрял в горле. Какой? Нет. Ну дай посмотреть, что там у меня в телефоне. Это не твой телефон. Это не просто гнев, то, что живет во Дай мне мне. посмотреть. Пытаюсь вырваться из-под контроля. Прошу, беги скорей, оно меня сильней. Я могу вырваться на волю. Нет. Крадется за тобой и повелевает мной. Да-
Вечер. Да вроде нет. Добрый день. Добрый день. Как вам сегодняшний день? Ну, как сказать? Имба. Илюх, как вам сегодняшний день? Петя, а как вам сегодняшний день? Прекрасно. Я сегодня пойду на тренировку. Через сколько? Ой, все, надо заходить. Всем пока. Окей, пока. Удачи. Сейчас, мне на тренировку, все. Ты будешь гулять? Да, конечно. Давай рядом качели. Не, ну давай сейчас. Все, всем. Сейчас. Давай на видео, давай на видео. Пока. Так, нормально, Матвей. На. Давай. Давай. Нет. А, блин, давай. Что? Что надо? Так, Нет, Саш. Петя, давай. Все, давай. Давай, Петя. Так. Суева. Все, ладно, наверное, мне задница, потому что Матвей победил. Наверное, мне жопа, потому что, типа, я ничего не собрал. Мне на тэквондо.